Ευλογητό ο Θεός ημών. Ложь понять легко, а правду трудно. Потому лжи на земле много, а правды мало. Люди быстро верят лжи, а правду принять не могут. Потому что ложь удобна, а правды нет. Появляется вор, и в кармане становится пусто. Из-за крохотной дырочки в бочке не увидишь вина. Из-за маленькой мыши выливают сосуд с маслом. Из-за небольшой дурной мысли из сердца уходит вся радость. Больному приходят мысли о его болезни, а здоровому – о его женитьбе. К любителю удовольствий приходят мысли о наслаждении, а к ищущему Бога – мысли о спасении. Ветхая стена когда-нибудь обрушится. Высокая сосна когда-нибудь упадет. Змея, заползшая в дом, когда-нибудь укусит. Дурная мысль, если не быть осторожным, непременно доведет до гибели. Струи водопада непрерывно падают вниз, но сам водопад не падает. С моря на берег постоянно набегают волны, но само море никуда не движется. Познай глубину сердца, и никогда не поколеблешься. Кукушка в лесу слышит только собственное эхо. На каждом окне зимой свои узоры. В каждой капле росы по одному солнцу. В сердце каждого человека по одной вселенной. Там, где лесные тропы расходятся, нелегко понять, куда идти. Если в море туман, трудно определить, где берег. Синее небо везде высоко, а посреди океана все берега далекие. Тот, кто колеблется, еще ничего не знает. Тот, кто знает, не колеблется. Сомневающийся снова окажется там, где начал. Стойкий в вере, невредимым выйдет из всех трудностей. В цветке подсолнечника семян много, а стебель один. Птичья стая для ночлега садится на одно дерево. Чайки всего побережья гнездятся на одном острове. Дурные мысли приходят к тому, кто их принимает. А редкие животные скрываются в самых непроходимых лесных чащах. Редкие металлы лежат глубоко под землей. Скромность далека от высоких чинов и известности. Самый неприметный человек – опора для всех. Чем ближе дождь, тем ниже летают ласточки. Чем менее капризен больной, тем лучше за ним уход. Чем ниже озеро, тем больше в него впадает рек. Чем ниже голова, тем сердце ближе к Богу. Когда несешь лекарство тяжелобольному, нигде не задерживайся.
когда кого-нибудь догоняешь, лучше смотри под ноги. Когда кого-нибудь угощаешь, не считай убытки. Когда даешь взаймы, не жди, что деньги возвратят. Лиса предпочитает отгрызть себе лапу, но уйти из капкана. Убегая от погони, рыба выпрыгивает из воды. Утопающий не беспокоится, что его шапка утонула. Уберечь сердце от дурной мысли важнее, чем уберечься от смерти. Каким бы большим ни было колесо, оно всегда опирается о землю в самой нижней части. Любой камень при первой возможности падает еще ниже. Самая нужная часть обуви – подошва. Самый лучший человек – смиренный. Радуга прекрасна, потому что не любуется собой. Цветы, которые дарят благоухание, самые любимые. Туча, не приносящая дождя, вызывает сожаление. Привязанности – это ров, через который трудно перепрыгнуть. Для канатоходца канат – это единственный путь. Слепой без своей трости не может выйти из дома. Тот, у кого нога в гипсе, не может потерять костыли. Без чистоты сердца в духовной жизни не пройти и одного шага. В угольное ушко проходит только одна нитка. Подниматься можно только по одной лестнице. К доктору на прием идут только по одному. Самая высокая вершина – только одна. Жители города как будто звезды на небе, только кажется, что они находятся рядом, но на самом деле далеки друг от друга. В толпе люди притиснуты плечом к плечу, но это их не радует. Птицы в стае держатся вместе, но в случае опасности разлетаются в разные стороны. Любая встреча, кроме встречи с истиной, это начало расставания. Заставляют оглянуться. Цветущий куст сирени. Радуга над полем. Снежные вершины в лучах заходящего солнца. Чистые и прекрасные глаза ребенка. Доброе и мудрое лицо старика. Когда горлица сидит на яйцах, для нее весь мир вокруг исчезает. Когда соловей поет, он ничего, кроме своего пения, не слышит. Когда кот видит мышь, все остальное для него не имеет значения. Когда портной вдевает нитку в иголку, он видит только ушко иглы. Тому, кто тонет, нужен спасательный круг, а не рассказы о том, как правильно нужно плавать. Тому, кто просит занять денег, нужна помощь, а не беседы о дружбе. Тому, кто мерзнет ночью, нужно теплое одеяло, а не адрес магазина, где его продают. Тому, кто ищет сердечной поддержки, не принесут утешения книги о доброте. Болотная ряска не любит проточной воды. Летучие мыши не летают при солнечном свете. Свиньи не купаются в горных реках.
дурные мысли не живут в добром сердце. Бабочки сами устремляются в огонь костра и гибнут. Железные опилки сами движутся к магниту и прилипают. Рыба сама хватает приманку и попадает в уху. Люди непрестанно умножают свои желания и не успевают их исполнить. Взять в руки взрывчатку. Попробовать на вкус соляную кислоту. Дать змее ужалить себя. Все это то же самое, что принять одну дурную мысль.